не только монахи там были и священники, все было уничтожено. Почти 50 человек были расстреляны в один день. Тела монашек и их наставниц большевики хоронить не стали. Казненных оставили лежать под открытым небом для устрашения местных жителей. Здания женского монастыря были вскоре разрушены. Новой власти нужен был кирпич. Уцелела только Николаевская церковь. В ней расположилось опытно-производственное хозяйство «Садовое». С тех пор в районе бывшего монастыря и начались странные и мистические события. В этих лесопосадках челябинцы стали замечать